перамоги – гэта свята со слязьмі на вачах. Але так хочется верыць, што ў сённяшні святочны дзень да слёз незатухальнага болю далучаюцца яшчэ і слёзы радасці ад таго, што ніхто не забыты і нішто не забыта і не будзе забыта ніколі. Эта победа, выстраданная старшим поколением, дала нам возможность жить независимым государством, заниматься любимым делом, строить будущее нашей страны. К великому сожалению, с каждым годом свидетелей той страшной трагедии становится все меньше. Наша общая задача – помнить и заботиться о каждом из них, беречь и хранить историческую правду о тех суровых годах, память о герое. В этот праздничный день желаю всем вашим родным и близким доброго здоровья, спокойствия, оптимизма и семейного благополучия. И, конечно же, что сегодня очень актуально, это мира над нашей головой и мирной земли. С Днем Победы! 77 лет минуло с тех пор, как окончилась самая страшная и кровопролитная в истории человечества война. Она принесла несчислимые беды и унесла миллионы жизней наших соотечественников. Мы, живущие сегодня, обязаны свято чтить память об этих тяжелейших днях, об этих людях. Вечная память бойцам, не вернувшимся с поля брани. Они навсегда останутся в наших сердцах. Глубокая признательность и низкий поклон вам, кому довелось живыми выйти из адского пламени сражений. Вам, труженики тыла, солдатские вдовы и дети войны. Мы склоняем головы и говорим слова благодарности нашим ветеранам. Доблесть и мужество, проявленные вами в годы войны, являются образцом служения Отечеству. А сегодня ваши мудрые слова и добрые советы – важное подспорье в деле патриотического воспитания подрастающих поколений. Мы чтим и помним ваш подвиг. Уважаемые товарищи, в этот знаменательный день примите самое теплое, самые искренние пожелания крепкого здоровья, бодрости и оптимизма, счастья, благополучия и мирного неба над головой. С великим праздником вас! С Днем Победы!